Всем привет, вы на канале Сергей. Сегодня мы будем, чихать с помощью одного растения. Ну, не растения, а такого сюда. Ну, сейчас иду. Это так... Это так весело. Вот, мы уже накапали. Ой. Сейчас будем чихать. Положи вот сюда. Зачем? Ну, в принципе, можно и так. Да, ну лучше так. Давай сидеть. Ой. Ой, сейчас чихать-то будем. Ага. Напольный идет. Как ты думаешь, кто больше или просто для смеха? Это для смеха. Дай. Ой. Где капает? Аляки маринали. Ой. Здесь у меня зарядка нужна. В комнате вроде. Идем. Ну ладно, мы начнем так. Мы сейчас придем, просто никак не чихаем. Сейчас, если будем чихать, включим. Что-то мы уже минуты две как-то не чихаем. Ну, вообще-то нам только сейчас накапывает. Ну как-то не только сейчас вообще-то. Чего ж не начинаем? Хочу уже почихать. Мы уже третий раз так чихаем, просто начинаем. Ну это прям перед тем, как я начал снимать. Это второй. А, нет, третий. Да. Еврей. Почему мы не чихаем-то? Вроде накапали. Всем пока, пока. Да на все, а не успокойся. Я чихнула. Ой, она уже начинает чихать, а я никак. Ой. Меня-то покажи. Она уже чихнула один раз. Уже два раза. Уже три раза. А чё я-то не чихаю? Странно. Я полежу чуть-чуть. Я чуть-чуть полежу. Уже в носу щекочет. Четвертый раз. А почему я-то не чихаю? Твой чих отдыхает. Я сам себя ударил. Надо тебе шуновщик одеть. Ой, маленький Иванок. Давай где дочки мать? Да не. Чего? Что-то я никак не чихаю. Скорее всего, мы не будем чихать. Я буду. Я-то не чихаю. Да не трогай ты меня. Всем привет! Сегодня мы будем снимать, как его, как бы... Вот мы продолжаем. Что-то я никак не чихаю. Вот. Ну, наверное, будем заканчивать. Что-то мне не повезло. Думаю, почихаю, но я не почихал. Что это? Выключи что-то. Такой выключи и как? Выключи и как? Чихну?
Такой. Походу, это чих не любит телефонов. Правда, твой чих не любит телефонов. Ну, скорее всего, мы будем кончать, потому что что-то я не чихаю. Уже интересно. Я, конечно, могу пойти сказать, чтобы мне накапали, но это уже будет неинтересно, мне кажется. Ну, мы сейчас придем, сейчас. Вот мы продолжаем. Мне накапали. Вот. Ну, вот сейчас хотя бы. Надеюсь, будет. Ждем. Надоела эта зарядка. Если вы не помните, как раз у меня скоро будет днюха через 12 дней. Не знаю, но я у родителей попросил крольчонка. Если мне его купят, буду снимать влоги со своим крольчонком. Даже не знаю, если это будет мальчик, даже не знаю, как назову. А если девочка? Если девочка, тоже не знаю, как назову, если честно. Ну, предлагайте там имена, вот. Если вы знаете, какие предложить, вот. Ну, если еще будет крольчонок. Кто эти видео будет смотреть, если все ночь спать? Завтра кто-то посмотрит. Хорошо, чихать-то, а? Почему я-то не чихаю? Где мое полотенце? А, оно там, на полу. Несешь? А, она подо мной. Я думала, она на полу, она подо мной. Почему я такой невезучий? Будь здоров. Чихнул наконец-то. Аж горло заболело. Я что-то горлом чихаю. Вообще. Мне только что Мы показалось, почти все играем. Я почти все расчихал. Уже горло заболело. Сейчас мы вообще снимаем в 22:46. Мы сейчас чай, наверное, будем пить. Но мы всегда перед сном. Скажи пока маме, что вы... Что она чай наливает. Мам! Чай налей! Ой, тебя тень. Вот тебя тень. Ну ладно. Когда перестанем чихать, закончим. Ну, в принципе, может, через 3 минутки закончим. Хоть и будем, хоть и не будем. Все равно закончим. Надоело уже. Потому что пол видео не чихали, разговаривали. Ну, я не чихаю. Потому что все расчихало. Я тоже. Все, что-то я не хочу чихал, все расчихал. Ты куда? Куда? В туалет.
подписывайтесь. А, что это я? Я что-то задумался. Это, ну ладно, всем пока, подписывайтесь на канал и палец вверх. Пока-пока. Ты шо меня бьешь? Болел, что ли? Стой. Зачем ты меня вдул? Обордел, что ли? Лети теперь. Да, мы шутим. Ну ладно, всем пока, подписывайтесь на канал и больше меня не бей! Упала. Ну ладно, всем пока, подписывайтесь на канал и палец вверх. Пока-пока!